Появою вдома немовляти багато чого змінюється. З'являються нові меблі, перебудовується денний розклад та нічний сон батьків. Відтепер все у вас для дитинки і навіть температура в оселі. Тож сьогодні поговоримо про правила дотримання мікроклімату вдома. Особенно это опасно для маленьких детей, то есть маловесных и недоношенных. Вот они действительно не удерживают температуру. Поэтому их нужно всегда теплее укрывать, теплее одевать, делать температуру воздуха в комнате чуть-чуть повыше. Для детей же доношенных, ну то есть полновесных доношенных, температура воздуха в комнате 23-24 градуса. Це зрозуміло. Далі визначаємось із домашнім гардеробом. Окрім кольорової гами, хлопчикам блакитне, дівчаткам рожеве, враховуємо і функціональність одягу. Якщо в кімнаті 24 градуса, то достатньо ну як їх назвати бодіки, чоловічки, там такое вот бути з названня. Е, можна даже без рукаву. Но со штанинами можно и без штанин. То есть уже мы проверяем, вот мы допустим одели без рукавов, мы проверяем, не холодно ли ему. Проверяем, трогая шейную складочку. Как правило, до месяца всегда одеваем носочки. Потому что циркуляция крови опять же еще не налажена и ножки мерзнут. Опять же, на руки царапки. Мы их, ну как называют, танцы царапки. Мы их не одеваем не для того, чтобы согреть руки, а для того, чтобы он себя не царапал. А вот что одягать в дома маличие? Шапочку, то однозначно. Не одевать. Если 24 градуса в комнате, шапочку одевать не нужно. Ну и вот эти все там тоже такие разговоры, простудится родничок, там простудится мозг через родничок, ну это все глупости, естественно. То есть природой предусмотрена, там есть защитные слои кожи, апоневрозы и так далее. То, есть, то, что там нет костей, совершенно ничего не говорит. Берем за правило не слухать народных порад. Все вопросы вы здесь со своим педиатром. И без чего про физиологию не взгляд а Что еще касается температуры и того, как он ее удержит, очень важно не перегревать. То есть не только не переохлаждать, но и не перегревать. Но ну, почему-то бытует мнение, что новорожденные очень много Здоровий наворочений ребенок має, нуждається примерно в такої ж температурі і утепляємості, як і в взрослый. У формуванні гардеробу слід шукати золоту середину, бо ж і спокій, і здоров'я вашої дитинки взаємозалежні. Почувайтеся комфортно.